Всем привет! Сегодня вот такой вот торт. На выпуск 11 класса. Внутри творожный крем с бананом и бисквит. Выравнивала ганашем, как обычно, и мастика домашняя из маршмеллоу. Паруса делала из цветной бумаги, так как тоже вес дает, и из бумаги надежнее все-таки держится. Крепила на шпажке, клеила. Вес этого тортика больше 3 килограмм получился. Так что такая работа. Всем до свидания.